цыгане, КГБшники, открыли форточку, а? Ай-яй-яй, а там на улице снег, а цыгане КГБшники открыли. Ох, цыгане, ох, КГБшники. А может, кто-нибудь из своих? А? Или из цыган КГБшников? Или кто-то из своих? Дует, дует воздух, дует. За что это мне? Это, наверное, мне за то, что утепление труб выложил. Хорошо, ну, хорошо. Хорошо, хорошо.